Здравствуйте, дорогие друзья! Вы находитесь на канале ветеринарной клиники Биовет, и в этом выпуске мы с вами разберемся, почему собака чихает. Чихание у собак штука противоречивая. С одной стороны, животное может чихнуть просто из-за того, что в носовые ходы попала соринка. С другой стороны, часто чихание – это симптом какого-либо заболевания, например, вирусной инфекции или глистовой инвазии. В этом выпуске мы будем разбираться, когда хозяину стоит бить тревогу. Единократное чихание собаки не должно настораживать владельца. А как быть, если животное издает эти громогласные звуки ежедневно и по многу раз? Важно выяснить, почему собака чихает, а для этого следует понаблюдать, есть ли какие-либо еще настораживающие симптомы. Собака часто чихает при аллергии. Кроме чихания, при аллергии у животного могут присутствовать такие симптомы, как сыпь, шелушение и покраснение кожи, зуд тела, слезотечение, выделение из носа прозрачной жидкости, одышка, тошнота, а также спад аппетита. Собака чихает и при рините, то есть насморке, вызванном самыми различными причинами – инфекцией или воспалением дыхательных путей, переохлаждением, инородными телами, попавшими в носовые ходы. Симптомами ринита, кроме чихания, является пересыхание мочки носа, сопение и посвистывание при дыхании, наличие поначалу прозрачных, а потом зеленовато-желтых выделений из ноздрей. Собака чихает и кашляет и при инфекционных проблемах. Ринотрахеите, хламидозе, микроплазмозе и прочих других вирусных, бактериальных или грибковых заболеваний. Общие симптомы инфекционных заболеваний, помимо чихания и кашля, это насморк, увеличение температуры, течение из носа и глаз. Собака чихает и фыркает, если в ее носовые ходы попали инородные тела, например, насекомые или мелкие камешки. Прочие симптомы того, что на носу есть что-то, это выделение большого количества слизи, иногда с кровью, обычно из одной ноздри, потрясывание головой, трение лапой о нос. Собака постоянно чихает при носовых полипах, образовавшихся на слизистой оболочке. Прочие симптомы в такой ситуации – это шумное дыхание, истечение прозрачной слизи, чаще всего из одной ноздри. Если собака чихает кровью, то стоит особенно насторожиться. Возможно, у питомца рак носовой полости. Признаки онкопроцесса в носу – это постоянный насморк, слезотечение, пропажа аппетита, неприятный запах изо рта, стремительный сброс веса, появление деформации в области носа, потеря нюха, болевой синдром. Собака не позволяет дотрагиваться до своего носа. Иногда спровоцировать частое чихание способны и гельминты, проживающие в носоглотке животного. Признаками глистов в такой ситуации будут частое чихание, кашель, выделение слизистых из носовых пазух, одышка, тяжелое дыхание, незначительное повышение температуры, тошнота и рвота или позыв к рвоте. Когда пора вести собаку к врачу? Что ж, серьезных причин чихания у собак немало, но далеко не всегда следует бить тревогу. Владельцу нужно знать, когда визит к врачу должен быть безотлагательным. Если чихание происходит многократно, несколько дней подряд. Если у собаки понижена или повышена температура. В норме температура тела питомца должна быть в пределах 37,5-39 градусов. Если собака вялая, не играет, много лежит, если животное отказывается от еды, если из носа есть выделение, плюс присутствует кашель, если у питомца рвота или понос, если собака чувствует явный дискомфорт в области носа, трется мордочкой о предметы мебели, натирает нос лапкой, трясет головой, поскуливает, когда хозяин хочет осмотреть ее нос. Все перечисленные выше симптомы в совокупности с многоразовым чиханием с точностью сигнализируют о том, что животное заболело и стоит обратиться к ветеринару. А на этом наш выпуск подошел к концу. Ставьте лайки, если это видео было вам полезно, а также подписывайтесь на наш канал. И не забудьте нажать на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых и полезных видео от ветеринарной клиники Биовет. Всем пока и до новых встреч!